Всем привет, меня зовут Тоня, это выживание в Майнкрафте. Вот. Сегодня я хотела сделать, поставить улей и заселить туда хоть какую-нибудь пчелку. Только я еще не знаю, как она будет заселяться. Ну, может, сама появится как-нибудь. Так, давайте посмотрим, что у меня есть. Во-первых, надо сделать костер, чтобы когда я забирала у них мед, у пчел, чтобы они не злились. Вот, костер, по-моему, как-то делается с помощью угля. Чего там, доски и палки, по-моему. Вот у меня доски. Так, значит, все. Палки есть, доски есть. Так. Ой, вот ты. Мне не хватает одной палочки. Ой, у меня сразу 4 сделалось. Ну ладно. Ничего, нормально. Так, и вот так. Как-то там вот так, что ли. И уголь. Странно. Может, я что-то перепутала? Ну-ка. Вот костер. Бревно, поняла. Вместо досок бревно должно быть. Да. Ну ладно. Сейчас я топор возьму. Придется пойти нарубить дерево. А деревья у меня на горе. Ой. Надо здесь какую-нибудь лестницу сделать. Так постоянно на гору залазить. Не очень. Так, вот сейчас вот это деревце срублю. Ой, напугала корова. Так, все готово. Можно даже верхушку сделать. Во, как быстро. Все. О, яблочко. Там еще саженец выпал. О, я уже подняла. Так, ну-ка, смотрим. А я смогу отсюда в реку? Надеюсь, что смогу. Хотя вряд ли. Может, туда хотя бы нет. Так, лучше не буду рисковать. Слезу вот так. Ой. Так, все, нормально. Потихонечку слезла. Ну все, теперь можно... Опять ты здесь. Ой, ну ладно. Ой, вот они, туда. Так. Это сюда. Да. А мне не хватает на 2 костра. Ну хорошо. Потом тогда костер сделаю. Ой, я забыл, надо сначала же палки сделать. Ой, у меня уже есть. Ой. Так, ладно. Лишнее не помешает. Так, и теперь вот так палки. О, ура, костерчик получился. У меня не хватило одного дерева. Ладно. Сейчас пойдемте, надо... Ой, да что ж такое? Надеюсь, он выпадет. Серьезно? Надо снова идти дерево делать. Да, не надо было, наверное, костер в руке нести. Так, ладно, думаю, береза тоже сойдет. Хотя ладно, нарублю дуба. Я боюсь немножко на эту сторону идти, потому что... Помните, оттуда в какой-то серии вылез крипер. И что-то взорвалось. Да. Сейчас нарубить дерево. Ой-ой-ой, как быстро оно ломается. Ого, ничего себе, прям поляна стала пустая. А здесь очень красиво. Так. Вот это сюда и вот так. Странно, а что это дерево не ломается? Ну ладно, думаю, мне хватит 13 дубовых. 13 дуба. Так, сейчас быстренько спущусь. Оп. Сюда. Так, а что ж такое? О, котик, кстати, забыл тебя поднять.
Так, интересно, а вот с таким углем получится? Так, палки. Дерево. Да, получилось. О, 2 костра, все. Главное их не поставить в какое-нибудь другое место. Лучше их даже в руке держать не буду. Так, теперь надо туда наверх бежать. Да, снова подниматься. Ну ладно. Ничего страшного. Сейчас как-нибудь да поднимусь. Здесь, сюда. Ой, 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 падаю. О, хрюшка. Так. Сюда подняться. Так, возьму на всякий случай меч. Тут поляна далеко от деревни. Так, и сейчас надо вот так. И смотрите, если взять улей и поставить под него костер, то пчелки не будут злые. Так, где тут доски от темного дуба? У меня есть вообще блоки? Ну ладно. На булыжник поставлю. Так, где-то сюда? Да, так. Все, и теперь поставить костер. Вот. Готово. Теперь, когда здесь будет мед, я могу спокойно забрать, и пчелы не будут злиться. Ого, ничего себе. Чуть не свалилось. Так, ого, так. Тут не хочу я сюда прыгать. Ладно, пойдем по обратной дорожке. Тихонечку, с краешку. Вот так. Соберу цветочки. Красивые цветочки. Ого. Ой, чуть не упала. Так, сейчас добегу. Так, и здесь опять у меня такой спуск. О, фух. Ох. Боялась, что не попаду. Так, а вот уже и дом. Так. Ой, что-то мне эта музыка не понравилась. Ну ладно. Где-то летучую мышь услышала. Так, ну все. Один костер я сюда положу. Это вот сюда. Ой, у меня места нету. Ой, саженец. Так, все. Ой-ой-ой-ой. Сейчас сюда все лишнее сложу. С собой таскаю. Кстати, мембрана фантома у меня... Я проснулась и... Почему-то у меня кошка откуда-то взяла вот эту мембрану. Это, по-моему, и выпадает из фантома. О, цветочек сюда, это сюда. Так, это тут здесь сделаю, еще сюда. Вот так. Или вот это, ну и все. Вот. Сейчас надо покушать. Ой. Все. Ну, всем пока и до следующей встречи.